Бонжур малейкум, господа и дамы из солнечного Колорадо. Я следующий день, сейчас среда, на новом объекте приехал. Здесь надо будет делать камин, заменить на нем плиточку. Сейчас буду делать демолейшн. Приятная пожилая супружеская пара дождались меня с утречка и урыли по своим делам, оставив на меня как бы всю свою квартирку. Запыханный, потому что сейчас заносил наверх инструменты, а после короны, походу, лестница — это то, что я люблю меньше всего на свете. Фу, так. Так как хозяев нет, можно немножечко поснимать. Не, конечно, я не буду делать вам обзор их квартиры. Я вам покажу только свое рабочее место. То есть вот этот камин. Задача у нас следующая. Вот эта плиточка идет у нас на всю эту стену полностью здесь. Вот эта плиточка идет на столешницу. Эта плиточка также опускается сюда. То есть это для стен, для всех вертикальных поверхностей. Вот. А для горизонтальной поверхности сюда на пол идет тоже еще вот эта плитка. То есть она идет сюда и сюда. Это на горизонталь, это на вертикаль. Перед этим надо сейчас все сломать, оторвать, отодрать, называйте как хотите, а потом плиточку. Честно скажу, очень хочется заняться вплотную сториджами. Не знаю, как я приду в себя с этой постковидной ерундой. Вот. Просто суть в том, что и продажи идут, да, на eBay, и заниматься этим надо вроде бы вплотную. Но при этом неохота, не хочу, не могу как-то отказать человеку, что ли, подводить его, за которого и так столько, как бы у него работы не то. Не сорвалось, он там поставил других людей, нашел, но тем не менее он на меня рассчитывал. Поэтому сейчас надо чуть-чуть поработать. Но, в принципе, наверное, ради этого вы и подписывались на этот канал. Поэтому погнали. Первым делом, с чего мы начинаем, это, конечно же, немножечко прикрыть рабочую вообще эрию, потому что здесь у людей ковролин, хоть они и сказали, что я в обуви, там еще так далее, все нормально, они почистят, но, так сказать, держим марочку и накрываем себе рабочее место и дорогу на улицу, что если я сейчас буду ходить куда-то туда-сюда, тоже, чтобы не наследить. Ой. Ну все, хватило только на треть лестницы, больше у меня одеяла нету. Ну, в принципе, я думаю, достаточно. На данном этапе нам понадобится молоток и вот такой, не знаю, как он правильно называется, такой интересный фигуристый шпатель для того, чтобы убрать эту плиточку. Чик. Ничего, вроде аккуратненько. Если так и пойдет дальше, то даже не понадобится нам этот цементборд дюрок. Так, ну что ж, в принципе, вот только одно место повредилось. Я здесь частично, наверное, поставлю сюда этот кусочек дюрака. Не хочется мне это. Зачем это отдирать? Все целенькое. Поэтому оставим так. Вот, ребята, только что закончил разговор с моим работодателем. Разговор на тему, потому что я уже предвижу, да, комментарии определенные. Разговор на тему, что ты что, сейчас будешь плитку клеить на декоративку? Да, я сейчас буду клеить плитку на декоративку. Ничем ее не обрабатывая. То есть я сейчас спрашивал, ну, во-первых, тут старая плитка, кстати, была на декоративку поклеена еще на белую до того, как перекрасили это в этот цвет. И ничего, держалось нормально. Так вот, я сейчас спрашивал,
Если праймер, может быть, я съезжу и куплю, обработаю специальным праймером и так далее и тому подобное. Мне сказали, не надо. Вот мастика, Мапей фирмы. Вот стена, держаться будет насмерть, никогда не отвалится. И я знаю, что на самом деле, в принципе, здесь с этими материалами, с их взаимодействием, оно так и будет стоять и никогда не отвалится. Но просто очень много людей пишут в комментариях, когда видят, как я ставил плиточку на декоративочку, что, мол, ну вот так. А мне говорят так делать, я так и делаю. Вот такая вот, называю это, работа на одной коленке. Такая халтурка, так скажем. Плиточку сейчас на пол, вот все эти поры, которые от старого клея остались, я не стал их сбивать, я их заполняю клеем. Потом на гребеночку такую клей делаю на плиточку и укладываем. Оп, прекрасненько. Вот, что называется, на одной коленке 30 минут. Пол готов. Сейчас буду подниматься, наверное, отсюда плиточкой сюда. Вот вообще сегодня не планировал делать плитку, думал, я буду делать demolition, то есть только думал здесь много чего ломать, обшивать по новой, думал, что буду делать demolition линолеума, а это надо сделать только после того, как это будет готово. И мне Аня говорит, возьми с собой одежду. Я говорю, нет, там что-то там сломаю потихоньку и нормально. Короче, сегодня мне попадет, походу, по 1 число. Так, все здесь готово. Оставляю вот по краям такие подрезочки, чтобы продолжить завтра. На сегодня с меня хватит. Это и так больше, чем я планировал. Хозяева в восторге. Серенько, красивенько. Ну, полная аэрея, когда заполнится вся камнем, будет вообще классно. Все, сейчас домой. Хочу показать вот такие улочки. Я тут давно в таких районах не был. Понастроены эти новостройки дома. И... Через 150 футов поверните налево. Да, чтобы вы понимали, вот мне надо каждые, не знаю, там 100 метров налево, направо. Поверните налево. Затем поверните направо. Чтобы отсюда выехать. Вот такие вот, видите, как-то так плотно. Ну, не люблю я такие застройки. Вроде бы как уютно с одной стороны, поверните да? направо. Затем поверните налево. Надо было звук убрать, извиняюсь. Нет, здесь нет поворота. Видите, она меня отправляет направо, там, где поворота нету. До него еще доехать надо. О, тоже плиточник что-то. Нет, не плиточник, по деревяшкам что-то дядька работает. Ну и здесь что-то еще строят, делают. Я говорю, вроде бы как уютно, но, блин, на тундре здесь, конечно, я себя чувствую как корова. Поверните налево. В посудной лавке. Поверните направо. Хотя, говорится, слон уже, да, в посудной лавке. А, не суть. Ладно, господа и дамы. Рабочий день на сегодня закончен, не знаю. Будет что... Поверните направо. Будет что отснимать сегодня, еще отсниму. А так, пока все на этом. Да, забыл рассказать. Недавно было, когда вчера, позавчера буквально раздался телефонный звонок. Поднимаю трубку, а звонят с полицейского департамента. Офицер представляется, как положено, все там, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Юрий, там ваше дело, там вот у вас было открыто, там у вас там что-то такое. Короче, я так, ну, быстро говорит, как бы, так, чинно говорит, но быстро для меня. Плюс много незнакомых слов. Я понимаю, о чем суть, как бы, о чем он говорит, но не могу разобрать, как бы, до конца. Слушаю его, там он говорит про мое дело, про что-то, и переходит на то, что, как бы, не хотел ли бы я пожертвовать в полицейский департамент денег для того, чтобы они работали более эффективно. А? Как вам такое? Даже не приехали и говорят, не хотите сделать донейшн? А, молодцы. Следующий день у нас опять начинается с поездки на почту. Здесь посылки, сзади посылки. В общем, едем сначала на почту, потом на работу. И, возможно, сегодня купим интересный контейнер
Но это все на другом канале. Все, следующий день, как говорится, продолжаем. Сегодня даже чувствую себя вроде как полегче, даже поработать хочется. Сейчас 2 края этих закончу, самое сложное это угловая подрезочка, все, а потом здесь уже, в принципе, такой объем пойдет попроще. Хозяева снова ушли, я здесь снова один. Начинаем работать. Ну что ж, так как у нас здесь имитация типа камня такого, скажем, я не стал здесь сильно заморачиваться, такой вот толстый сделал стык. Смотрится оно как бы вместе со всеми швами очень хорошо. Затрется, так вообще сольется этот как бы поворот. Сейчас надо делать теперь вот эту сторону. 30 минут ушло. Ну, в принципе, нормально. С подрезками на угол, там, с розеткой. Здесь тоже розетка. Вторая половинка готова. Теперь надо поставить плиточку сюда, столешницу, от нее идти наверх. Хотя у меня с собой нету лестницы, я не знаю, может быть удобнее будет сначала поставить стены, а потом уже класть с эту столешницу из плитки. Блин, даже не знаю пока, с чего начать. Так, ну все, на сегодня останавливаемся на вот этом этапе. Поднять стены это уже завтра, потому что вот эти вот подрезки с них больше всего уходит времени. То есть эти края подгонять. Они очень, так сказать, быстро провозился. Да и скорость у меня не та. В общем, пока все. Так, ну что, у нас сегодня день, посвященный разбору опять нашего гаража и сториджа. Сейчас мы едем на почту, потому что у нас опять вот здесь вот Xbox продался. Что-то в районе 100 баксов на аукционе очередной ушел с комплектом дисков, джойстиков и так далее. Тут еще посылки, вот еще посылки. Ну, в общем, опять полное заднее сиденье посылок. Также хочу отвезти вот этот проверенный винил. То есть ничего такого, на первый взгляд, драгоценного в плане там рока известных исполнителей тут нету. Очень много кантри и джаза. Таких, знаете, 50-х, 60-х годов. Какие-то из них что-то стоят, но в основном, знаете, такие цены, как бы как 3, 5, 7 долларов за пластинку. Возиться с этим неохота. Можно выставить большим лотом, тоже не факт, что хорошо продастся. Поэтому у нас на них другие планы. Не донейшн, другие планы. Какие, узнаете позже. Может быть, даже не в этом видео. Хотя чего я там интригу навожу, да? Под последним видео только ленивый, наверное, не написал нам, что нам надо все это складывать в сторидж, раскладывать, фотографировать, выставлять на аукцион и так продавать. Сейчас думаем над этой идеей, над этой мыслью. Как бы если делать это так, что на фотографиях, да, покупатель потенциальный все видит, что все выложить ему, все описать, все честно, то почему бы нет? Почему бы так не сделать? Мысль хорошая. Причем наш один подписчик здесь денверский, ну, Дима со стрельбища, он как раз таки этим занимался, как бы, когда покупал сториджи, захламился, просто грузился в них. Один продал за 2 с лишним тысячи. Может быть, как бы прогадал, может быть, у него там были какие-то шедевры, я не знаю, но тем не менее. Если мы даже сложим туда вот сейчас что-то, много чего у нас интересного, что мы отвозили обычно в Гудвилл, стоимостью там от 10 до 20-30 долларов, плюс пластинки, плюс то, плюс все, и нам на аукционе дадут там 3-4 сотни долларов, это лучше, чем донейшн или возня с продажей на eBay, потому что eBay еще забирает налоги и бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, просто в не до конца проверенной коробочке раз валяется полный магазин 9-миллиметровых. От такой формы, не знаю, это вряд ли же от пистолета. Хотя, ну, как бы патроны вроде пистолетные, но очень такая по объему. Плюс добавьте сюда ручку. Это что за ствол такой? В 2 ряда они там. Опа! Приехали в свой сторидж. Кстати, уже да, это нам белорусы так наши вещички подготовили. В прошлом ролике я показывал пластиночки Beatles. Белый альбом я отложил в сторонку. Я нашел точно такой же в проданных, только у него же серийный номер. И там в несколько цифр он отличается. Ну, то есть это из той же серии, той же компании, тот же самый релиз, проданных 1300 баксов. Еще не выставлял. Выставил все остальные пластинки, потому что среди них особо дорогих не оказалось. Они ушли за 100 долларов на аукционе. Тоже неплохо. Ну, пока мы еще не захламили сильно. Да, стульями только. Но я думаю, мы сегодня их в Гудвилл вывезем. Может быть. И так здесь еще на полочках у нас более-менее нормально. Сейчас будем выгружать
Причем, кстати, да, ребята, мы сделали выводы, будем теперь над этим работать. Но вот видите, тут освещение такое, что видно все отлично. Но на камере все раза в 3 темнее. И когда мы разбираем подобные сториджи, реально все видно. И у меня мысль такая, она особо не закрадывается, что на камере может быть темно. Потом, когда сижу монтирую, ничего не видно. Поэтому будем делать фонари. Покупать. Нет, у нас один есть фонарь, да? Мы же давно купили, как не брали его с собой. Теперь будем брать. Так, куда пластинки? Сюда будешь складывать? Да. Вот он, этот медик. Да, пара человек нам писали правильное название этого инструмента. Это какой-то такой духовой музыкальный инструмент австралийский. Название я сейчас не запомню. Язык сломаешь. Но, в общем, 50 баксов спокойно стоит. Новые продаются по 100, 120. То есть вот так вот. Подписчики нам помогают в оценке вещей. Заехали сюда еще за вот этим вот ящиком из-под виски старенький. Долго лежал у нас в гараже под ногами, плюс в нем хранили всякую мелочевку. Тут мы при разборе я его выставил на eBay на 99 центов начальная ставка на аукцион. И вот сейчас мы приехали его упаковывать, потому что он ушел за 58 баксов. Также вот этот ткацкий станок оказался самоделом. То есть человек вот эту всю конструкцию сделал сам. В подобном виде они продаются, но заводского производства. И здесь еще, я не знаю, как называется эта штука, такая деревянная, вот на вот этих вот должна ходить, который так чпок-чпок вверх-вниз, там стежок сделал, там что-то раз-раз трамбанул. В общем, я смотрел видео на YouTube. Этой штуки тут нету, поэтому, честно, даже не знаем, что с ним делать. Как его такой самодельный продавать. Попробуем, может быть, также на аукцион, но он габаритный. У него будет дорогая доставка, поэтому, скорее всего, это у нас пойдет либо в контейнер, если мы сподобимся наконец-то выставить на продажу свой контейнер, либо в донейшн. Вот таким образом у нас происходит попрошайничество. То есть, если на столе что-то лежит вкусненькое, недоеденное, это существо садится вот таким вот образом на попу ровно, делает самый несчастный в мире вид, утыкается взглядом в одну точку. Что у нас здесь? 2 кусочка баранины там в тарелке недоедены. И все. И он будет вот так сидеть, пока на него не обратят внимания. Но никогда, даже если будет это на уровне его морды лежать где-нибудь на тумбочке, не возьмет без спроса. Что называется, просите дано будет вам, да, Буся? На, доедай. Баранину тебе можно, на курицу у него аллергия. Все, выпросил. Господа и дамы, сегодня у нас 15 ноября, на улице теплынь. Понедельник, едем на работу. И посылки, как обычно, у нас посылки. О, упала доска, Анюту замуровали, не пускают. Так, Тубайфорина почему-то рухнула. Так, давай посылочки, спасибо. Так, наторговали чуть-чуть. Сейчас надо поехать поработать. Планы у нас бешеные планы. Для этого надо все успеть, и работу, и сториджи, и все на свете. Хотим уехать на недельку, отдохнуть. Покажем, куда, все расскажем. Всему свое время. Сейчас еду продолжать мозаику для тех пожилых людей. Закончу камин. Им потом надо сделать еще полы. Но у них гости в среду. Сегодня понедельник. В четверг. 2 дня этого достаточно, чтобы закончить полы. Но не могу гарантировать. Вот реально. День нормально себя чувствует, день плохо себя чувствует. День нормально, день плохо. Вот такие качели. Поэтому посмотрим. Так, здесь уже стеночку выложил. Осталось вот тут закончить и затирать. Мастики вроде бы хватает. Если что, чуть-чуть растяну. Тут можно и потоньше слой делать клея. Поэтому вроде бы все пока под контролем. Вот эти углы я заворачиваю здесь следующим образом. То есть я беру целую плитку, отмеряю вот это расстояние. Потом сделаю здесь на этом расстоянии прорези. Получается, это у меня идет на один угол, это идет как продолжение на другой. Из цельной плитки такой поворот. Вот, делается, как я уже говорил, все на коленке. Так, все, камин готов, как в средневековом замке. Сейчас поеду домой, отдохну, мастика высохнет через пару часиков уже так, чтобы не потревожить никакой из элементов. И, наверное, с Анютой вернемся сюда часам к 3. Затрем каминчик, и все будет готово. Приехали доделывать, и со мной идет сзади недовольная женщина. Женщина, чем недовольна, скажите? Он сейчас хочет меня обвинить в том, что из-за меня мы опоздали.
Я не хочу тебя обвинять, я просто свалю на тебя все и все. А так-то никто ж тебя не обвиняет. Короче, мы должны были к 3 приехать, и я что-то прошляпил время, и мы вот, считайте, к 4 приехали. Сейчас надо будет затереть камин. Ну, если это как бы неудобно, то мы завтра затрем. Сейчас спросим, в общем. Вот отмываем потихоньку. Так, ну что ж, следующий этап у нас, получается, надо положить плиточку сюда. Была проблема из-за посудомойки, что, ну, был риск, что она не поместится, если сюда положить плитку. Но оказалось, что здесь не фанера, значит, нам сетку металлическую и цементборд использовать не надо. Это нам экономит как раз нужные нам, грубо говоря, почти пол-инча. Ну, может быть, квотер с копейкой. Соответственно, это бетон. Прямо на бетон мы на тонкую гребеночку, где-то на 5-миллиметровочку, положим эту плиточку, и все будет нормально. Линолеум отодрал сейчас, аж спина загудела, плотно так приклеенный, отдирался тяжело, но отодрали. В общем, сейчас будем ложить плиточку сюда. Так, ну что, все, полы я бросил вчера, сегодня мы приехали только затереть. Сейчас Анечка затрет, и поставить надо будет назад всю. А технику на этом можно считать работу официально сделанной. Так сказать, вторая работа после ковида, но можно сказать, что первая. Потому что там по мелочи доделывали. Здесь полноценно вот камин обложен мозаикой под камень. Такой сюда прям, не знаю, голова оленя просится. Но здесь будет телевизор стоять. И выложен пол на кухне. Все сделано. Все, полы затерты. Вот таким образом это выглядит. Люди счастливы, довольны вроде бы. Теперь, когда подсохнет, финиш, уборочка и на место аплайенсы поставить. А мы за сим, как говорится, прощаемся. Всем пока-пока. Берегите себя, своих близких. Будьте добрее друг к другу. Ну а мы, конечно, не прощаемся, а переходим к розыгрышу. Вот наш опрос, господа и дамы. И по процентному соотношению вы проголосовали большинством голосов за один суперприз в размере $100. Мне это, честно говоря, даже удобней, потому что это всего лишь один перевод. Соответственно, мы приступаем к розыгрышу. Ну а опрос на этом удаляется. Итак, друзья, условия этого розыгрыша. Нужно оставить, конечно же, комментарий. Нужно быть подписанным на канал. Ваши подписочки должны быть открыты. Нужно потеребить колокольчик. Проверить я это не могу, конечно, но тем не менее, было бы неплохо. Ключевым словом в комментарии давайте сделаем такое словосочетание, как «жги бро». Ну, я так понимаю, вам нравится подобный контент, поэтому вы здесь смотрите. Хотел сделать ключевым словом слово «годнота», но побоялся, что очень многие попутают слово букву «В» и «Д», как бы, и получится некий казус. Поэтому давай «жги бро» – ключевое словосочетание. И в следующем выпуске мы разыграем $100 и найдем его счастливого обладателя. Ну вот теперь пока-пока.